Those two are on their honeymoon. Извините, вы говорите по-английски? I do. Just a little. My husband does not. Она говорит, что они из американского агентства новостей. Называется Atlantis Cable News. Атлантида? Потерянный мифический город? We know where Madrid is. Мне нравятся участки. He wants your watch. He wants your watch. This watch was a graduation present from my parents. Could I write you a check for some money instead? Нам предлагают деньги. Деньги бери. We'll take the money too. He confuses me with somebody. I fix computers. I have a wife and two kids. Please, you're fucking funny, please don't kill me. Oh my god. Are you okay? Are you okay? He's now. Thanks, honey. Я был в театре. Смотрел, наслаждался. Просто был на пике своего блаженства. Зачесалась, чихнул. А там этот лысый сидит и вытирает свой лысин, вытирает. Я извинился. Он даже виду не подал, будто ничего не произошло. Ай, не знаю. Потом опять подошел к нему. Он забыл, говорит. Представь себе, можешь? Будто ничего не произошло. Как с такими вообще? Генерал тоже. Ванечка, Иван Дмитриевич, а ты все-таки сходи, извинись. Подумай, ты себя публике вести не умеешь. Тут вот и есть. Я извинялся. Он как-то странно, ни одного слова путного не сказал. Ты никак там было разговаривать. Чайку подай. Delete Tuesdays. Tuesday and just delete. Done. Tuesday, Friday, two Fridays, and girls, I mean, just shoulders, and I think we undeleted Friday or Tuesday. Приготовьте, сейчас вылетит птичка. Помоги мне собрать. You'll get him next time. Хорошо. What is it? Nothing. It's nothing, Boslov. You sure? Boslov, I'm sorry. Как знаешь, у нас законодательно не бывает. Хорош. А может быть, вам девочку? Делаем. Товарищ, я прошу прощения, давайте соблюдать порядок и не заниматься вот этой вашей демагогией. А что, играть нельзя, что ли? Ты не видишь, у меня целый список подсудимых, с которым нужно закончить сегодня.
Дорогой, что ты нервничаешь? Успокойся, расслабься. Что ты здесь свой детский сад устроил? Ты не видишь, я работаю. Детский сад? Бери свою гармошку и иди играть в другом месте. Хорошо, договорились. Договорились.